Задух Валер. Хотели ехать, уже на связь ловить. Но вроде как они едут уже. Только вот собрались ехать, короче. И вон они едут. Что случилось? Где были? Я седой. Ну, блядь, почти. Это как Валера ехал? Там какая-то прицепилась эта проволока к сидушке. Блядь, Валерыч пиздец, блядь. Где были-то? Мы за вами ехать хотели уже. Мы ехали в милицию уже, конечно. Че, реально? Да, писали заявление. Моча молодого поросенка. Я вот так посмотрел на это все дело. Я тоже загорелся. Значит так, я сейчас тебе расскажу, как эта пещера выглядит. Там, блядь, короче, 1,5 метра, блядь, на 3 где-то вот. От 6 до 8 метров провал. Блядь. Ох, нифига себе. И там, блядь, наклонный. 6-8 метров. Да, Нифига, и там наклонный грот идет, блядь. Ну смотри, где ты был. Да я знаю, где я был. Вот. Вот это. То есть вот. Я писал тучкой от Паши. А мы ходили вот здесь. Да я знаю, куда вы ходили. Я не пошел за вами, потому что ну что я за вами пойду, если вы сами туда пройдете. Подожди, Я пошел по другому пути. Паш, а теперь смотри геологическую карту. У меня нету геологической карты. Нет, там известняк есть. Я увидел его, но его мало. Его мало, да. А мы, я ходил по известняку. По хорошему такому. Да, ты был вот как раз Там граница, да. граница. Я видел, я видел Да? это все. Я это все прочупал. И Понял? я тоже думал, что как, ну блин, вот эта трещина может быть на границе. То есть, ну вот синий будет трек. Ну так, условно, потому что я не всегда его нихуя не включал. нашли, и все, блядь. Я до водораздела дошел, до этого поднялся и пошел, и Я начал змейкой спускаться. Да, я по тоже песку. делал. Я когда поднялся на эту Ну, блядь, вершину, я я не увидел вышел. эти посадки ваши. Где вы идете? Я увидел Но- сверху. Я думаю, раз вы там, что я туда пойду? Ну так. Просто, чтобы увеличить площадь поиска, Да, так же, как мы с да. Кальчу поступили. Вот поэтому я просто взял и развернулся на 90 градусов и пошел туда. Через речку перепрыгнул, ну, через ручей. Блядь, короче, завтра проводник придет и покажет просто, блядь. Хули сейчас. Ну, проводник, конечно, все сделали. Вы нихуя не нашли. Ну, Валер, Валет, предложение, чтобы вы сами этого проводника утычком генернули. да. Чтобы это было быстрее. И мы потом вернулись на берег. А он где? Он вообще откуда? Кто? Вот этот мужик, Они, но. А больше некому ехать сюда. Если хозяин сказал, дня 3-4 не будет. тебя довели. Там, короче, суп с картошкой, с тушенкой. Ну там, блядь, если тушенка осталась, ну что-то там осталось в супе. В котелке над костром. Вот, ну, чуть-чуть. над костром, да, вот тоже. Короче, поехали с Валерой. Сейчас нам местный яму должен приехать показать. Вот. С утра едем по такой дороге. В общем-то. Деревья еще не расцвели. Вот. То, что еще весна. Ну, клещей, конечно, дофига вчера. Больше 10. Да, едем на машине Fiat Albea. Это, короче, одноприводный внедорожник. Что это бигнул, Валерьевич? Одноприводный придорожник, типа, Да, который проедет везде. Камень. Да. Помнишь, что я тоже на этом, на Кумире-то на нем гонял там вверх, жесть было, помню, что-то. На Кумире. А на Кумире, на Каргоне ты поднимался вверх, горку, помнишь, Валерьевич?
было дело, когда с Котельников, с Абдониным, с Мишиным. А, вот здесь же дорога есть вверх, и она соединяется потом. Вот по этой дорога соединяется. Ну все, отсюда пешком. Ну ладно, давай, ага. Вот мы такой командой поехали на пещеру нам показывать это. Леша, Сева, Валера и я. Валерыч, ну если ты мне приснился, значит тебя бросать не надо сегодня. Как бы, блядь. И тем более... Да, и тем более ты 9-го, что как бы поедешь, ну, значит все нормально по срокам. Я думал, ты дня на 3-4 хочешь зарядиться еще здесь. Вот так бы. А ребята все-таки по этой дороге поехали. Чего они с нами там пойдут? Должны пойти. Короче, идем для этого бугра. Якобы это силосная яма. Где-то напротив метров 300 от лесопосадок. Они сказали, а где конкретно, мы так и не знаем. Лопату Валерий дал. Короче, как самый здоровый, иди за ним. А вместе, если пойдем? Я потом подойду. Ладно. Ну, мы с ребятами тогда сейчас пойдем. Раз территорию. Если нормальный провал покажет, А, тогда ты ему говори. а. Я с ним... Да-да. Нас, короче, наши люди были там в 2003 году, но они забыли напрочь, где они находятся. Их, короче, с моральника возьмут. Опять лезем в гриву. Второй день. О, слышали этот звезд? Да! Мы здесь. О, слышал? Нет еще. Слышал свист, Валер? Слышал свист? Вот. Не, мы его не видим. О, свист слышал? Может, это птица какая? А может он про другую? Короче, Валер, иди влево. А мы пошли Санька искать. Валер. Нет. Это на буханке приехали. Вон у них кони буханка. Валер.
Мы пошли. Ну. Короче, говорят, ты влево, Валерка пошел влево, а Саня на коне куда-то уехал вверх. И хрен его знает, короче. Че, пойдем Саню искать? Хотя бы до перегиба дойдем. Давай. Блять, мне Валера лопату дал. Почти поднялись на гребень. Вот на этот. Ищем Саню. Короче, Саша говорит, пещера за гребнем. А я вчера вот здесь вот пустую бутылку в мини-гроте нашел. Вот так ушел, я бы фиг нашел бы. Правда, Саша говорит, что... А Валерка где-то там, у него веревка, блять. И он, короче, ну хотя бы показать, хотя что ну, там уже... Да, хотя бы. Ну все, ребят, слава богу, команда в сборе. Оказывается, надо перелычить злок. Вот вся команда в сборе. Сева, а где Сева? И идем, нас Саня ведет за гребень. Так что Сева регут. Короче, вышел вот так через упырь. Снег, кричим проводнику Саше, не слышно вообще. Куда он уехал? Сань! Вон косуля побежала вдалеке. Что-то не слышу Саню, косуля побежала. Вышли, короче, с Лешей сюда. Какая-то скалка, короче, гребень вот так пошел. Вон, кстати, дорога, которая переваливала. Ну, так вот смотри, видишь, наезжено. Да это не наезжено, это. Да что-то земля скатывалась. Ну, может, ветром так их. Да. На какую-то, короче, скалку вышли и все. Ни ответа, ни привета. Никого. Я сейчас, блядь. Короче, тут прикольный эффект. Короче, я кричу, как будто мне кто-то ответ. Саня! Слышишь, как будто сразу отвлекается кто-то. А это эхо, блядь. Это эхо. Да, весело. Слушай, реально вот эти горки, как будто кто-то катался, но ветром, может, как выдувало как-то. Или снег тает, когда какая-то земля остается. Вон та дорога пошла на какую-то там дорога соединяется. Или это речка пошла? По-моему, речка, смотри, вон там, дальняя. Да. Речка, ну. Ну, тут кажется... Да, я был на этой скале, вот отсюда убежала косуля и вот туда побежала, в ту сторону, быстрыми шажками. Как-то щель есть, она уходит под свод там. Там просто лом надо. Надо слом. Ну, короче, надо работать. Это все разбирается, все дыхает, да? Сколько метров она, Валер? Сколько метров она, Валер? Ух ты, бля. Слева там вот прям замыто, а вот справа там просто такой. Нифига, так-то на вертикально. Есть. Есть обвязка, есть, все есть. Над завалом щель. Сейчас, подожди. И там прям... Ну, сейчас просто погода такая, что определенной тяги нет. Но видно, что гуляют туда-сюда. И что, она дальше туда идешь, что ли? Ну, там, короче... Сколько метров? Да, там... Ну, под свод метров 5, не больше. Да? Там, короче, надо ломи разбирать. Одна не видно от мышей? Но тут вопрос, что если по завалу тянет, они защелят. Ну сейчас там, если за завалом небольшой плюс, здесь вот он через лед перешел, небольшой плюс. Что там тикает этот счетчик на камере здесь сбоку? Да? Вот, сейчас правда она может нормально дышать. А вот что, не тоже другой попадает. Какие-то коряги, бревна.
Ай, коряги. Фу, сейчас. Веревка чуть-чуть не зацепилась тут. Вязко. Что-то Валера перекрутил тут веревку, капец. В принципе, вот такой колодчик матный. Так, а что я каску не включил, что ли? А что у меня с фонариком-то? А, вот. Сейчас я это размуфтуюсь. Сейчас, погодь. А, ну нифига, то какие-то реально кости. Вот какая-то щель. А, какие-то кости, да, вот лежат, смотрю. Вот, кто-то сдохнет, черепушки не видно. Ну, А, нет, видно. да, какой-то грызун мелкий. Не знаю, кому можно это показать. Но это не обошка, Ну, это чужая. Интересно. понял. Тут лед какой-то, да, тут в краю. Грот такой большой. По цвету плюс-минус современный. Ага, ага, вот как какой-то нашел челюсть, да, что-то там какой-то. О, а тут их много. Ну. Это, наверное, Баран, лошадка. баран и лошадь. Понятно. Вот, а это Ну всего, посмотри в кадр, тебе нет, что-то не видно. что-то сусличье. Понял. Ясно. Вот это жалко нету. Короче, раскопки типа есть. А тут какая-то пошла щель невнятная. Там, судя по всему, глиной замыто. Ну. Деревьев много. Ладно, Сева, я пошел на выход, я вязку сейчас скину. Да. Ага. В принципе. Вот что-то от патрона какого-то даже. Там кусок арматуры. Ладно. Пошел я вверх, короче, ребята. Короче, вылазу из пещеры, только как сейчас камеру включил, бля. Офигеть. Как обычно, не проверишь. Сейчас сосулька упала. Вот такая пещерка, ребят, прикольная. Провальчик. Не знаю даже название. Вот. Снег и лед. Ладно, сжимаемся. О. Опа. Тут до вот повыше тебя полки долезешь, да тут уже ногами упереться.
Еще тут вверх поднимайся еще. Еще. Доктор Костя. Да? Прямо здесь, что ли? Там вдруг это хоть что-то древнее. А, Есть кому показать. ну да. Вот слева от тебя полка, потом на нее встанешь. Да и все. С одной рукой это нихуя неудобно. Очень аккуратно. И теперь вывалиться отсюда. Отлично. Фух. Все-таки овязка как-то вязать надо, она прям вплотную, она все равно это. А, ты вообще через нее даже не через нее вязала, просто через себя. Понял. Но есть зубы, пусть посмотрят. Там грузинчик уже есть, да? Там такой. Ну, все, пошли мы в лагерь. Вот. Сколько времени уже? Дорога. Охренеть. В общем, нормально все слазили. Час как раз, То, что- по-моему, да, поняли, что пора туда не Да. Что? Валера, короче, он уже с рюкзаком в лагерь пошел. Вот Черга, перед 9 мая. Сегодня 8 мая. Очень жарко, очень жарко. Очень сегодня жарко. Вот Борискин луг, где хасок выращивают. А вот дом синей крыши, это вот Леха, пастух, который пещеру нам якобы показывал. Это домик, вот его. Вот это вот. Народу, да, дофига уже. Это Аржансу и бирюзовая Катунь. Вон байкеры гоняют с камерами. В общем, дорога пошла вдоль АКИ на Берлинскую пещеру. 5 километров идти пешком. Вот. Ну что, мы едем домой, ребята. Паша, да, Валера с Бийска, они пройдут дальше до Берлинской пещеры. Нам, к сожалению, ехать домой надо, времени нет. Дорогу я запомнил, в следующий раз побываю здесь. Вот.